Всем привет! Мы находимся на тестовом сервере и в данном видео рассмотрим наконец-то стихию яд, как она подверглась изменениям, что вообще на данный момент из себя представляет. Начнем, пожалуй, с резонанса. Теперь, когда у нас само описание яда, что когда срабатывает ослабление яд, по целью ядовитого взрыва разливается ядовитый источник, который непрерывно наносит урон ядом ближайшим врагам. Вот, при двух героях яда шанс срабатывания 30%, и при трех героях шанс срабатывания 60%. Далее, что у нас? Ну, само описание яда, в принципе, как и было, что каждое ослабление яд наносит 0,5% от максимального здоровья цели каждые 5 секунд до 30% от атаки заклинания. Ну, это, короче, доп. Урон, все как и раньше. Вот атака просвет. Так, и прежде всего сразу же развеем миф про 30 стаков. Типа, раньше было 40, теперь 30. Нет, тут чуть-чуть все не так. Сейчас скажу, почему вообще, откуда это все пошло. Вот если возьмем Корина, да, вот, обновляет длительность наложения на врагов эффекта яд. Максимальное количество 30. То бишь 30 это то, сколько он может продлить. То бишь из 40 он продлит всего лишь 30. Вот в чем суть. Вот почему вообще это все пошло. Типа вот 30 стаков теперь, ёпрст. Нет, сейчас я вам давайте сразу покажу. Чтобы не думали, что я бред какой-то несу, да. Вот стаки. Сейчас, оп. 30, 37, 39, вот 39, 40. То бишь латер ультовал на 40. Все, вот 40. В талантах мы не взяли пока продлялку, да, это вот 79. У нас еще на время действия яда там в талантах есть плюс 2 секунды. Вот. Это вот без них получается, короче, 40 штук можно держать. Опять-таки шмот еще пока не заморачивался. И, в принципе, отдел так еще не тестил. Тестить будем именно конкретно яд по достижению 100 уровня. Это, кстати, уже у нас скоро откроется. Вот, как лучше что собрать и так далее. Потому что по факту, короче, сразу скажу, что все довольно-таки не так плохо, как все говорили. Мне даже понравился яд на самом деле. Вот, давайте перейдем к навыкам, потому что, в принципе, много чего изменилось, да. Вот у нас Экса, Латер. Аура теперь дает 48 просвещения. Далее расчет на отравление. Все как и было, в принципе, да. Боевые абсолютные навыки наносят доп. Урон. Тоже 0,5% от ОЗ цели. Вот, находящимся под действием яд. Каждое повторение яда увеличивает урон на 100%. Но до 40% от силы атаки героя за каждое повторение. Так, ну то бишь, поняли, да, в чем прикол? Далее. Бросается к врагу с наименьшим текущим здоровьем и наносит 250% атаки врагам в зоне действия, а также 70%. Ну, короче, мы яд не будем накладывать, да, он у нас кэрри, мы ему точку вообще не даем, мы только наносим урон. У нас латер собирается на усиление урона дополнительного, соответственно, просвещенность и атака. Все, больше мы ему ничего не собираем. Ни шанс крита, ни крит урон, ничего. Чисто просвет и атака. Все, это все, что ему нужно. И атака. Ой, ульта. Тоже так же торнадо рассекающий. Вот подпрыгивает, ударяет на 250% атаки и плюс 1200 от просвещенности. Урон ядом в зоне действия. Вот, после чего следует двойное рассекающее торнадо, каждый удар из которого наносит врагам тоже 250 атаки и 1200% просвещенности. Суть в чем, что вот он боевой и ульту использует, у нас срабатывает
расчет на отравление, его пассивка. Вообще весь его урон это его пассивка. То бишь нам нужно максимально стараться держать как можно больше стаков яда. В идеале вот раньше в чем прикол был, да, корень продляет, все, у нас висит всегда 40 стаков. Сейчас это придется еще другим путем добиваться, но это все возможно, потому что вот даже без талантов у меня получалось набивать вот, что, ну, так, что было по 40 стаков. Да. Так, перейдем к талантам. Это у нас самое интересное теперь. Аура на увеличение урона. Далее у нас, если на цель наложен негативный эффект, наносимый ей урон увеличится на 10%. Соответственно, конечно же, он наложен. Вот при расчете урона от эффектов яд повышает просвещенность на 30%. Но это, я так понял, его особо не касается, потому что он у нас как бы яд не кидает. Вот тут суть в том, что кто наложил, каждый стак, там все, вот это и лужа, это считается от того, кто наложил эффект. Вот он у нас не накладывает. Нам все равно нужно идти сюда на усиление ульты. Вот. Также увеличивает срок действия эффекта яд на 3 секунды. Это тоже нас не касается, но мы вынуждены брать вот это, чтобы пройти к усилению ульты. Потому что ульта нам дает дополнительный прыжок. Вот. При использовании абсолютного навыка 100% шанс выполняет еще один дополнительный рубящий удар. Вот такая вот фигня. Поэтому, в принципе, доп. Прыжок это круто. Тем более, если здесь сравнить, да, давайте. Ладно, тоже на остальных посмотрим. Вот, но суть в том, что вот усиление ульты. По-любому мы сюда идем, я уже так прикидываю, что урон будет у него прям вообще отличный. Далее. Очень много урона стал наносить Twitch. Прям вообще он такой паренек дамажащий теперь. Чё по шмоту, вот тестил вот так его. В принципе, одел примерно так же, как и Латера. Также шмотка на усиление производного урона. Вот так вот, короче. Теперь, ну, увидел, что ставят китайцы ему вот эту статую. Тоже с ней попробовал, да, ну, побольше урона тоже. Далее. Разломщик у нас теперь будет Дуранго. Поэтому вот все, Twitch у нас занимается вот этим вопросом. Он теперь тоже наносит урон. По навыкам. Так, пассивка. Так, атаку на испытаниях всех. Так, вот. Если враг получает эффект яд от любого другого пассивного навыка, кроме этого, герой с вероятностью 20% наносит этой цели урон. 30% атаки, дополнительный урон, накладывает на нее однократное ослабление яд. Интересно, да, то бишь... Ладно, это сейчас потом покажу, к нему дойдем тоже. Вот, все запомню, да, то бишь... Именно от другого пассивного навыка, чьего-нибудь. То бишь намек на то, что нужно связку с кем-то его ставить. Далее. Выпускает во врага стрелу, которая наносит 80% атаки и 900 просвета. Вот, количество стрел увеличивается на 1 за каждые 60 единиц просвета. Максимальное количество стрел за одно применение 4. Вот, и каждая стрела накладывает с шансом 75% яд на 15 секунд. Вот, плюс мы... Так, а что, шансов нету, только урон. Ладно, понял. Так, и ульта. Также трижды атакует целевую зону, каждый раз нанося урон 160% атаки и 1800 просвета. Вот, и также накладывает, ну блин, шанс мы до 75, конечно, увеличим. Вот, шансом получается 75% будет двукратное ослабление яд на 15 секунд. Вот такой у нас Twitch. Давайте в таланты зайдем, они будут... В принципе, у всех остальных одинаково. Сейчас, если так прощелкать, то видите, что изменений нету. Вот поэтому на Твиче мы их и рассмотрим все. Так, аура на увеличение урона.
Также урон на цели, на которых наложен негативный эффект. Далее, вот это уже его конкретно касается, потому что при расчете урона от эффектов яд повышает просвещенность на 30%. Он накладывает яд, поэтому это ему надо, это на него работает. Далее, вот сюда пока не можем дойти, поэтому, собственно, тестов конкретных нету. Вот, увеличивает срок действия эффекта яд на 3 секунды. Круто, круто, да. Так, и усиление еще. Здесь у Латера было усиление ульты, здесь же вот такая вот фигнюшка будет, в принципе, у всех. Увеличивает наносимый урон от эффекта яд на 30%. Вот так. Следующие ветки. При нанесении урона абсолютным навыкам дополнительно наносит урон в размере 200 плюс 20% от атаки героя при каждом попадании. Так, далее. Сокращает интервал активации эффекта яд на 1 секунду. То бишь яд будет не каждые 5 секунд, а каждые 4 дамажить. Ну, блин, у нас, я бы не сказал, что прям основной урон вот этот тикающий, да. Далее. Давая яд, вызывает цель дополнительное повторение яд на 1. Это уже на кого-нибудь можно будет попробовать. Также герой получает однократное повторение эффекта яд. Эффект может активироваться 1 раз в 3 секунды. Так, это еще что за... В смысле герой получает? Интересно. Так, получает. Что-то, короче, получает. Идем дальше. При использовании ульты рассеивает у героя все статусы, да, увеличивает урон абсолютного навыка за каждые... на 10% за каждый рассеянный статус. Но это такая ситуативная, да, фигня. По сути, в этой ветке ничего интересного, да. Единственное, что вот это прикольно, и то как-то непонятно. Ладно, ну, как бы продлить на 2 секунды, мне кажется, попрофитнее будет. Так, и третья ветка. Тут уже упор идет на точку. Вот, ульта, урон плюс 200 и 200% от точности, если на цель наложены негативные эффекты. Далее. Вот это тоже интересно. Уже простые атаки с вероятностью 30% может наложить однократный эффект яд. Точка на 50 увеличится при наложении яда. И если при применении абсолютного навыка на цель действует эффект яд, дополнительно активирует 10-кратное повторение ядовитый взрыв. Блин, ну, это скорее всего, знаете, под что зайдет. Хотя, сейчас я вам сразу покажу. Вот, в принципе, вы твича-то мы рассмотрели. Выбираем яд, чтобы просто ее не пропустить, так как пачку я не взял. Это Яталея. Помните, да, у нее раньше была ульта, она, короче, делает ядовитый взрыв. Кстати, ее еще пока не тестил, но вот суть ульты, что она больше не снимает. Вот, она не делает взрыв. У нее вот по навыкам, если почитаем, когда ядовитые шипы, вызванные героем, рассеиваются, каждое повторение ядовитых шипов наносит 10% максимума ОЗ цели. Либо доп. Урон до 100% атаки. Кстати, да, по описанию скиллы сильные, но еще пока не пробовал. Скорее всего, если время будет, уже завтра всех протестирую, потому что как бы выглядит прикольно, да. Яд она не вешает пассивкой. Едем дальше. Совершает удар, который наносит 300 атаки, а также 75% шансом накладывает одно повторение яд. И с шансом 50% накладывает ядовитые шипы на 10 секунд. Шанс увеличиваем на 25. Ну блин, ну один стак яда это несерьезно. И тут тоже видите, что суть ульты у нее наносит 700% атаки. Программ радиодействия накладывает трехкратное повторение ядовитых шипов. И однократное повторение штраф к просвету на 15 секунд. Вот. Ну и как раньше, враги, убитые при помощи этого навыка, не могут быть воскрешены. То бишь она больше не взрывает яд, не сбрасывает стаки. Ну и как бы и не вешает, и как-то она вообще не зависит вообще от этого всего.
У нее там своя атмосфера, да, она свои там стаки вешает, у нее уникальный эффект вот этот. Он типа яда, только намного круче, потому что если у обычного яда 20% от атаки, да, еще плюс просвет, то у нее 100% от атаки. Вот. Так что, надеюсь, завтра мы ее именно по урону протестим. Если по талантам сейчас глянем, то так же, как и у всех, изменений нету. Так, эта ветка сразу нафиг, она ей не нужна. Это я просто так вкачал. Так, вернемся к остальным героям. Да давайте рассмотрим Дуранга теперь. У него суть та же, в принципе, осталась. В начале сражения он сразу вешает стаки яда. Так, получается у нас с прокачкой 50% будет шанс. Трехкратное ослабление на 15 секунд. Далее, когда простые атаки или навыки герой активирует как крит, существует, ну, с усилением получится, 50% шанс наложить один стак яда. Далее, боевой. Делает 3 атаки, каждый раз наносит 100% атаки и 500% просвета, урон ядом. И при каждом критическом ударе увеличивает готовность ульты на 5%. Усиление идет вот на урон. Именно с боевого он стаки не вешает, но он будет вешать их за счет пассивки, потому что как бы тройная атака, боевое, все дела. Вот, будет шанс навесить стаки. Так, и ульта. Тоже, как и раньше, прыгает по области, наносит 3 удара быстрых, наносит 135% от атаки и 640 просвета врагам. Вот, и шансом 100% накладывает двукратное ослабление яд на 15 секунд. Я так понял, это за каждый прыжок, и того получается 6 ядов накладывает. Так, и при крите игнорирует 30% защиты цели. Вот ему обязательно, короче, надо делать под соточку шанс крита. Он у нас не главный ДД, поэтому вот можно прямо вот 100 с копеечкой, если так статы сложились, потому что от него урона мы не ждем. Мы ждем, чтобы он конкретно постоянно критовал и наносил, вот, вешал стаки ядом. Все, по талантам уже показывал, все то же самое, в принципе. Если играть, соответственно, под латера, то по-любому придется брать всем вот верхнюю ветку за счет вот этого таланта, да. Вот, такая вот суть. С этими не пробовал пока, завтра попробуем, конечно. Просто суть в чем, что надо протестировать будет и узнать, при каких условиях вообще можно на постоянке будет держать 40 стаков яда. Так, Викана теперь идет. Союзники наносят урон ядом на 2 секунды чаще. То бишь вот этот тикающий урон, который каждые 5 секунд. Но это касается тех, кто его накладывает, напоминаю. Твич, сама Викана и Дуранга. Латер не накладывает, это его не касается. Ну, тем не менее, да. Теперь. Извиняюсь. Ненадолго вернемся обратно к Дуранга. Помните, да? Пассивка. Накладывает яд. Твич. Пассивка. Вот, то бишь под Твича берем Дуранга, и тогда у Твича работает пассивка. Так, все, вернемся к Викане. Теперь выпускает 3 арбалетные стрелы, каждая из которых летит в случайного врага. Наносит урон от атаки 150% и накладывает однократное ослабление яд на 15 секунд. То бишь увеличиваем шанс, и того, короче, 100% будет с боевого накладывать 3 стака. Так. И, собственно, ульта. Выпускает стрелу, которая наносит 500% атаки врагам в зоне действия и помечает главную цель на 10 секунд. Вот, каждый раз, когда помеченный враг получает эффект яд, происходит токсичный выстрел, который наносит 105% атаки, дополнительного урона ядом. Вот суть какая получается. Почему я так одел? Если смотреть очередность, да, получается, первый у нас
будет ультовать Дуранга. Одеваем ему сет на стихийный урон увеличение. Соответственно, он у нас вешает дебафы, разлом, вешает яд, увеличивает урон. Дальше влетает уже Twitch, по штрафу лупит, накладывает тоже стаки. Потом уже бьет Лотер по всем этим стакам. Надеемся, что их будет 40, да. И уже сверху бьет Викана и дает нам 10% готовности абсолютного навыка всем. Соответственно, откаты у нас будут у всех по 18 секунд. Вот, то бишь, нужно нам, чтобы каждые 18 секунд на лотере висело, ну не на лотере, а для лотера 40 стаков яда. Желательно, чтобы они вообще не спадали, потому что также с боевого, когда наносит, да, вот тоже ж пассивка срабатывает. Поэтому нужно, чтобы было 40. Так, артефакт, кстати, не посмотрел, да. Все так же. Вот, двойной урон. Расчет на отравление — это его пассивка. То бишь, когда он вот этот бешеный урон наносит, вот, будет 30% шанс, что она нанесет двойной. Поэтому артефакт ему по любасу надо. Но давно еще пробовал, если арта нету, то со статуей он также нормально заходит, в принципе. Вот. Теперь, что вообще хотел сказать. Вот на десерт тем, кто видео досмотрел, да. Вот при таком составе, короче, сейчас я с воронки выйду и покажу, что я вообще сделал. Я сначала бил дикостью. Все так нормально собрал, да. Далее я с Флоры на Лотера перекинул шмот. С Фелисити на Викану. Ой, с Фелисити я перекинул на Дуранга. Вот, с Эрича на Викану. И Твича подсобрал чуть-чуть, потому что там шмотку одну заменил. На просвет поставил. Вот, а так на него, в принципе, с Каспара сет поставил. Вот, сначала набил дикостью 200 с копеечкой, а потом ударил ядом. Все было вообще, по сути, при равных условиях. На пробуды можете не смотреть особо, потому что дикость у меня там с пробудами похлеще. Вот, и ядом я перегнал дикость. Я не знаю, что там на Китае происходило, почему они так не били, но у меня получилось дикость перегнать. Пробовал бить с Корином, урона вышло меньше. Это меня удивило, да, но тем не менее теперь понятно, потому что он продляет 30 стаков. Все, а если мы нормально собираем пачку из четверых, так же как и дикость, да, они бьют четвером. Если мы собираем четвером и можем держать 40 стаков, не 30, блин, то Лотер довольно-таки нифигово лупит. Такая вот фигня, да? Если нормально одеть, вы прям, ну, акцент не ставьте, что там 200, да, с копейкой. Можно больше. Просто надо фармить шмот, одевать нормально, да. Просто единственное, что заморочился, и то это было еще до этого заморочено, потому что на Фелистите этот сет стоял, что там шанс крита был под 100. И я его просто на Дуранга перекинул. Вот, а так все, у всех равные условия, даже у дикости было чуть получше, и дикость смог передамажить. Именно вот этой пачки, там где и Викана, и Твич, без Корина. С Корином урона меньше, там все там без шансов просто. Вот такая вот фигня. Поэтому скоро будем конкретно тестить, да, может сейчас поставлю шмотки еще пофармить, чтобы и дикость одеть лучше, и яд одеть лучше. И всех сравнить именно в одинаковых шмотках, потому что там, что у дикости, да, главный кэрри от просвета лупит, что у яда от просвета, то бишь условия, в принципе, будут равны. Вот, и также сет на Фелисити, который будет перекинут на Дуранга. С Эрича я перекину на Викану и там, может, точки добавлю, если хватать не будет. Вот, и с Каспара также я перекину на Твича. Единственное, что, наверное, придется сделать, опять на просвет тушку поставить просто на Твича. И перчатка, если на Каспаре на крит урон, то, соответственно, Твичу на атаку. Все. Остальное все будет вообще точь-в-точь. И будем тестировать, сравнивать. Потому что, блин,
Походу просто не стал никто разбираться на Китае. Кто-то один там начал дикостью лупить, и все, и все начали просто повторять. Вот, и как бы за яд никто не заморачивался, потому что все крутили флору, все забирали флору, арт на флору, все флора, все она у них богиня там. Но яд имеет право на жизнь, яд наносит хороший урон. У кого есть лотер, не расстраиваемся, наоборот радуемся, потому что тем, что у нас есть. На Масухе вообще там жесть урон, то что, ну, я показывал в прошлом видео на обзор финалки китайской, да, там яд в топе, конкретно максимум урона наносит на финалке именно яд. Именно латерс с артефактом, все, он там флора вообще без шансов. Все, ждем тест. Всем спасибо за просмотр. Подписываемся на канал, чтобы не пропустить ничего важного. Всем пока.